Говорить Харків 20-та година. На хвилях обласного радіо передача Слобожанські акценти у студії ведуча Вікторія Пупій. Вітаю вас! Вперше в Україні відбулася Національна неконференція для шкільних педагогів Еткемп у Харкові. Два дні тривав захід, покликаний будувати спільноту відповідального українського вчительства. За дослідженнями американської компанії формат ЕТКемпу є шостим у всесвітньому рейтингу найбільш інноваційних освітніх організацій 2015 року. Вперше його було проведено 5 років тому у штаті Філадельфія в Сполучених Штатах Америки для відкритого обміну педагогічним досвідом співпраці і вирішення спільних цілей. Про завдання еткемпу в українській освіті розказав голова організаційного комітету та натхненник цього проекту в Україні Олександр Элькин. Эдкэмп – это уникальный формат дискуссионного мероприятия, разработанного специально для школьных педагогов. Эдкэмп решает три задачи. Первая и основная задача – это возможность профессионального роста учителей, когда педагоги встречаются вместе, чтобы обсудить вопросы и проблемы, которые волнуют больше всего. Они взаимодействуют по принципу «give-get» – «да, если можешь, возьми, если хочешь». Помимо того, что это платформа профессионального роста, это, конечно же, демократия место встречи. Это место, где голос каждого учителя может быть услышан. И находятся не только школьные педагоги, но также администраторы образования, представители общественных организаций, бизнеса, библиотечного сектора и, конечно же, властей. Я целом мета всего проекта? Это объединить лучших агентов изменений, потому что мы как вдохновители этого движения и опираясь на международный опыт, уверены, что если изменения не сверху вниз, а идут снизу вверх, если мы сможем повлиять на ситуацию в отдельно взятом классе, Отдельно взятой школе. Кстати, от Кэмп украина принимают участие далеко не только педагоги из больших городов, территориальных центров, но также и из малых городов, из сел. Так вот, если мы сможем поменять ситуацию там, мы в конечном итоге изменим образование, и эти решения они будут более устойчивы. Вы думаете, Украина готова изменивать освещение с обществом? И насколько она готова? На мой взгляд, то, что происходит сегодня, будет происходить завтра. Это один из сигналов всем нам, что мы готовы. Україна стала 24-ю країною, що приєдналася до міжнародної спільноти неконференцій Едкемпу. Понад 300 учасниць та учасників з усієї України взяли участь у заході. Серед них шкільні педагоги, адміністратори освіти, представники бібліотечного сектору, студенти та волонтери, а також майже 50 національних та міжнародних експертів та експерток із Сполучених Штатів Америки, Канади, Німеччини, Італії, Грузії, Швейцарії та Ізраїлю. Педагоги першого еткемпу в Україні дізналися про коучинг і як його використовувати у роботі з дітьми. Порадами поділилася засновниця і директорка консалтингової групи Живе діло та авторка і ведуча інтегральної школи коучингу «Коучинг змін» Алла Заднепровска. Коучинг – это технология, которая помогает другому идти к своим истинным целям через раскрытие его потенциала. Что такое ребенок? Это море возможностей. И от того, насколько учитель владеет такими технологиями, он либо помогает раскрываться этому морю возможностей, расправляться крыльям, либо наоборот упаковывает его в ящик. Стандартный, в который упаковывается любой человек. Коучинг, он про то, чтобы осознавать, кто я, как я устроен, зачем я живу, чего я хочу на самом деле, как мне этого достичь, где взять ресурсы, по какой дороге пойти. И все эти вопросы помогают детям определяться в жизни, развиваться, быть собой, выбирать, а не брать чужие выборы и зависеть от чужого мнения. Чего вы сегодня научились читали? Тема моего мастер-класса была ответственность. И ответственность это тот краеугольный камень, который помогает нам либо выбирать дорогу изменений, дорогу личной ответственности, достигать то, чего хочу, влиять на то, на что казалось бы, я думаю, что я не могу влиять, да? Либо другую, ругать других, посыпать голову пеплом и принимать позицию жертвы. Первое, что можно сделать для того, чтобы дети действительно чувствовали себя полноценными, свободными и счастливыми. Видеть в нем действительно человека. Любить его, уважать его, ценить его мнение, спрашивать его мнение, интересоваться его желаниями, давать ему возможность выбирать, давать ему возможность проявлять инициативу, давать ему возможность ошибаться и извлекать из этого уроки, понимая, что ошибка нас развивает. Учить детей выходить из зоны комфорта. Вот то, что можно делать прямо завтра. На заході було багато цікавих проєктів та презентацій, більше 80 сесій на 11 локаціях. Завітала на майстер-клас з арт скрайбінгу. Це передача інформації за допомогою простих малюнків. Дізналася, що коли у першого класу спитали, хто вміє малювати, всі діти без роздумів, не вагаючись, підняли руку. Через 10 років у цього ж класу поцікавилось вмінням малювати, то підняло руку лише троє. Чому так склалося? Хто і як на це впливає? рассказал художник презентации бизнес-классу, творец презентационного агентства ArtScribe Егор Заболотный Чернигова. Я верю в то, что при помощи простых рисунков, визуализации данных можно обучать людей намного легче, проще, веселее и вовлекать их в процесс сотворчества. И на самом деле каждый человек может создавать свои визуальные заметки, которые помогут ему вспомнить любую информацию, независимо от того, как она давно, долго назад было времени написана, представлена и нарисована. Чего самого вы сегодня научили читали? Сегодня был аншлаг на мастер-классе. Многих учителей в нашей стране волнует такой вопрос, как же передавать свои знания и полезную информацию, так чтобы вовлекать в нее слушателей, учеников, пользователей. И то, что мы проходили, мы создавали простые рисунки. Но самое главное, с чем мы работали. С тем, что многие люди, 90%, думают, что они не умеют рисовать. Часть моей работы была с тем, чтобы раскрыть людей, их таланты, возможности, показать, что рисовать, визуализировать данные очень просто. Главное знать фишки или, как сейчас модно говорить, лайфхаки, применяя которые каждый человек, который хочет донести ценность своей информации, может использовать их и быть более понятным. Как говорят исследования Стэнфордского университета еще 2001 года, что визуальная композиция или рисунок плюс короткое сообщение в виде текста принимается мозгом, как переваривание информации на 89% лучше, также улучшает коммуникацию с вашей аудиторией. Поэтому я думаю, что это было очень полезно, так как, в первую очередь, задача учителя – вовлечь свою аудиторию, чтобы проявили интерес, создать приятное настроение, хорошее, фановое такое, потому как человек, когда он улыбается, смеется, он легче воспринимает информацию, он раскрыт принятию информации. Сам мастер-класс проходил в формате таком очень фановом, расслабленном, ненапряженном, и все были, в принципе, довольны. Я думаю, что в этом есть какая-то польза. По закінченню дводенного навчання всі учасники і учасниці отримали сертифікати. Своїми враженнями поділився вчитель музики Пограбінської школи, що на Полтавщині, Роман Яременко. Подобили. Із найціннішого, певно, це відкриття для мене руху коучингу. Це досить цікавий рух, цікаве навчання. Я планую більше дізнатися про нього. Багато всього відбувається навколо, за всім не встигаєш, але в той же час це можливість зустріти людей, колег, яких спільні проблеми, яких є також. Своє бачення вирішення цих проблем і багатьох це бачення співпадає з моїм. Ці знання, які ви сьогодні отримали, як ви плануєте їх впроваджувати в своїй діяльності? Я думаю, їх треба поширювати серед моїх колег, і взагалі що найціннішого певно із цієї конференції, особисто для мене, це можливість взяти участь у конкурсі мінігрантів на проведення такого ж самого у своєму регіоні. І мені б хотілося, щоб щось схоже з таким форматом відбувалося для вчителів сільської місцевості. Щоб їх витягувати із рутини, із буденності, показати, що можна збиратися разом, можна думати, можна працювати і працювати плідно, а не для галочки. На цьому передачі Слобожанські акценти завершено. Над нею працювали звукорежисер Анастасія Повелиця, оператор Наталія Пересада і ведуча Вікторія Пупій. Наш ефір триває.